в 150 й тоже предусмотрено порушение э, тысячи, 150 -е. Ну, насколько я знаю, не обращаются. Обычно обращаются все в милицию. В милиции за этот год, за три месяца составлено 14 протоколов. Я думаю, что шумят гораздо чаще, но составляют... Ну, сколько полу... есть заявлений, столько и составляют. Понятно. Uh, еще, вот для уполноможенных, еще виде нарушения, какая наша помощь, и с другой стороны, мы перейдем сейчас к э, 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 эффективности. Что еще? И, кроме машин. Если мы остались одни машины, которые стоят на газонах возле мусора и на пешеходных переходах. И у нас есть проблема получения информации, потому что, скорее всего, люди... Теперь... Я думаю, что, я могу сказать по правилам благоустройства? Ну, действительно, вот со, свидетелями, со свидетелями вроде как решили, что тут все нормально. Более объясняю. Хотя в январе проводились тоже обучения по составлению обмен протоколов. Я это пыталась донести и рассказать, но не до конца, наверное, меня услышали по, по статистике, что могу сказать, один протокол по 152 был из Киева, благоустройство, и один протокол нашего управления, чтобы коммунального государство в места составили. Есть очень много. Вот, вот эти вот проблемы, которые вот были, там, вот они самые глобальные. Хорошо, кто... Люди справляются и... Кто у нас внимательно изучил, у нас правила в благоустройства были изменены буквально Вот назад, да? Очень много и помимо... Много полномочий, да? Вплоть до того, что там расклеивание, рекламы на столбах были у нас такие протоколы составляются тоже. Вот О, кстати, вот реклама на столбах. И вообще, вот в районе вот человек наклеивает рекламу. У нас это есть в правилах, области? Конечно. Ага, есть. А что мы не обсуждаем? Что И еще не есть? Вы протоколы по кстати, вот это вот по 152, что уже ПК составил, это уже не есть. Это реклама. А вот представители же. Два, два, два раза инспектор я составляла предупреждение я составляла. с платиным банком на дружбу народа. Мы разъясняем, выносят предупреждение. В первую очередь надо разъяснять. Мы не ставим задачу наказать человека сразу. Месячек. Я говорю, в течение 10 дней у вас а есть... Скажите, пожалуйста, вот если один человек. А, вот смотрите, такая ситуация. Я вас записал у себя в блокноте. Не делайте больше этого. Все, я понял. а второе уже как бы ну, уже и предупреждение, которое А для меня остается мой коричневый. Хорошо, это вы. А вот рядом другой человек будет выписывать, а вы нет этого корешка. Где у нас информация накапливается? О предупреждениях. То есть а страх. Так... Один из земля остается у кого-то не предели, mm -hmm. а второй остается у нас в папке в деле. Так у... сколько этих папок вообще? У каждого своя? Ну. А у вас просто параект разделения, да, есть? Вот вопрос в чем, что по домам? То есть это ваш дом, это То, все то все есть такой проблемы, как сначала предупредить, а потом наказать, такой проблемы нет. В принципе, нет. Потому, что, ну, можно было бы, например, составить некую базу данных, да, которую он каким-то образом контролировать. Был предупрежден, что вообще я бы не хотел, чтобы мы перегнули палку и сразу человека наказывали. Да я не знал. Нет, есть у нас мы Сначала предупреждаем, даем ему определенные сроки. То есть я даю тебе Два-три дня записываю, когда предупреждение выдано, когда, до какого числа он должен это все выполнить. Вот, и остается в один эксперт. Скажите, пожалуйста, вот это вот, скажем, ну, возможность выписывать административные протоколы, она вам дана, почему? Потому что вы мастера все? Или потому что ну, ну, Должна зеленый шоу должна быть? Ну, должна записано, что он вот, имеет право полномочия, что это протоколы на длительность. Понятно. Хорошо. То есть, в принципе, вы как бы это все мастера, да? И начать. Простые там, как Стимулирование. По очереди. У вас есть такая возможность составить протокол, есть в инструкции. Но есть человек, который борется у себя на участке, строгий такой, и выписал уже пять протоколов. а другой ну, ничего не делает. В инструкции есть, ничего не делает. Ноль протоколов. Есть какое-то у вас там поощрение. Это прямые обязанности, какие да. Это обязанности, люди выполняют, мы выполняем. Устная благодарность. Спасибо за работу. Вот уже самое время, потом все Каждый мастер заинтересован, чтобы был порядок на его закрепленной территории. И я думаю, что каждый мастер ну, бы дать у него порядок закрепленный. Я просто предлагаю. И каждый мастер записывает, сколько он сдал поле, и съедно А давайте мы как минимум проведем конкурс. А, а вот у вас сколько вот уже, сколько вот, мастера? Это микрорайон, да? Вот. Да, да. А сколько за да. каждого мастера? сейчас посмотрим конкретно, скажем, ну, либо по концу года, либо какой-то там, ну не знаю, пройдем комиссию и пройдем по городу. И как-то вот для себя, и того, кто у себя придерживает порядок, ну либо предупреждает, либо он строгий, либо он хорошо рассказывает, воспитывает. Давайте мы как-то человека хорошо поощрим. Э, Положение о а, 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 высшем дворе. Ну, я не знаю, что это разработает, у нас уже какая разработка. Да. Дворами группу домов у вас. Я, лучше, я, хотел бы, я бы хотел говорить о вас как о мастерах шефа, который, возможно, это не двор, а два, два дома, то есть два двора. Но это конкретная территория, конкретного человека. Я бы хотел лучше, лучшего мастера поищем. Ну, лучше там, какой-нибудь там первый, второй, третий, день. Медаль, там, какой-нибудь хорошее денежное вознаграждение. То есть я не хочу напрямую связывать с протоколами. Это было бы, наверное, ну, немножко по, -по, -по Да, то есть, Мы с этим боремся. Но в результате порядок в городе, наверное, надо бачить. Поэтому давайте мы попробуем реанимировать это положение на, юг, В ЖКХ, в ЖКХ на ну, по-любому у вас все оно есть. Где-то оно в папке, в какой-то там архиве, оно у вас есть. Его если взять, вернуть к нашим э, реальности, плюс вот это вот новое положение про благоустройство города, его выбрать, разработать и дополнить, я думаю, это много не займет по времени. Ну и проведем, так конкурс. Может быть, вы сами решите вот между собой. Я не знаю, кто это будет оценивать, но механизм должен быть. Наша задача создать механизм. Может быть, жители будут обозначать, может быть, вы сами, может быть, директор там вашего библиотеки, предприятия, ну может быть. Там, плач. Мы плач, мы плач. Должны, чтобы постоянно поддерживался, было бы просто интересно, и вам бы надо. В городе Вознесенске есть хорошая была традиция, которая Юрием Ивановичем Держовым была... А расстрел... Расстреливать самых плохих. Пять дней назад он ввел положение городского совета о том, что лучшая придомовая клуба, лучший лучшие... Более того, есть три номинации. Первая номинация это учреждение организации. Первое, второе место, среди всех. Вторая номинация это дома частного сектора. И третья номинация это дома многоквартирные. То есть, где на балконах есть возможность все что угодно Вывесить, но конечно не тряпки, но вот цветы, красивые цветы. Вот три номинации, и эти три номинации, они как раз дают возможность, чтобы и людей симулировать, чтобы они разловили возле себя цветы, и в то же самое время, чтобы На балконах нам запретили, ящики мы все заставили убрать, жители, потому что они было обойтись. А давайте возле дома. Возле дома. Как часто бывает такое, что я считаю, что если бы переговорить с людьми, которые живут в доме, и, знаете, уже, наверное, он, который развел клумбочку, он бы уже посмотрел бы и знал бы, что на третьем этаже стоит Вася в, в полупьяном состоянии, любитель кинуть. Страшно. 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 А он, это, это, же женщина там, или мужчина, который за, ну, смотрит за этим глазомщиком, он был бы вашим железным свидетелем, который бы сказал бы вот тут. Нет, скажите, вот, вот смотрите, курение – это милиция, а то, что человек вы мусор бросает, знаю, да. это, же не курение, это, это… Мы пишем объявления, и в подъездах, и на досках пишем объявление, пожалуйста, уважаемые сосы, просьба не выбрасывать, Было ну, не бесполезно. Посмотрите, вот… Вы наказываете, так, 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 вы можете объяснять, что правильно, но вы наказываете. Мы, мы не можем стоять, допустим, следить, откуда выпал трубочек, что-то я понимаю, а может, но если это... вы видите, вот вы видите, что-то выбросили. Посмотри, что на территории, за ну я знаю. Это, я понимаю. Да, с, этим деньги делаем, деньги, с этим отдельно а? будем а? разговаривать. Сейчас мы говорим с вами о, именно о механизме вот, уполномоченных составлять протоколы и административных протоколов, которые при этом еще деньги этот бюджет приходят. То есть это один из механизмов. А уже дальше будем ли смотреть их в этом? Там, высматривать, кто бросает этот мусор. Механизм различные бывают э, борьбы с этим. Может, их надо воспитывать что, со школы, может, их надо на, там... Вот, вот, вот где корень, со школы. Подожди. Ну что теперь? Давайте мы все... Давай, это тоже вариант, я готов об этом говорить. Но э, надо это записать, и я попытаюсь донести, так сказать, чтобы через школу. Но этот эффект будет через лет 15, когда они и школа им еще надо где-то еще определиться, потом снова вернуться в город, и тут начинают опять заниматься тем же самым, до этого. И... Сейчас мы говорим об, об этом действенном механизме. Вот давайте его используем. Потом все остальное. Я вот сейчас поговорил, о... мы обсудили, что вы занимаетесь вот этим. Значит, поощрение мы тоже обсудили, какие у кого есть вопросы.